годом произошло то, что два года, на которых мы находились из четырех, сначала отбили один, потом отбили два. И нам пришлось в этой ситуации, понимая, что самостоятельная генерация не позволяет обеспечить полноценное производство, пришлось делать выбор, что делать, греть батареи или греть город, поэтому мы батареи вывели консервацию, направили ресурсы тепловые на обогрев города, ну а сейчас пытаемся как бы, сохранить и батареи, и, само собой говоря, город. Надо понимать, что удовольствие это очень дорогое, потому что проводный газ сейчас, вон, около 10, 10 тысяч гривен стоит на кубических метров, поэтому ну, большие существенные расходы, но мы понимаем, что оставить людей без тепла, это ну, аморально мы этого делать не будем, поэтому несем большие затраты, большие потери, причем как бы, без чьей-либо поддержки со стороны. Но я думаю, что мы справимся. Ну Сейчас 9.30 мы перешли на природный газ одним из котлов, поэтому сейчас добавляем, постараемся добавить температуру, поэтому, в общем-то, есть шансы там, сохранить до того или иного перемирия, я надеюсь, что все-таки не будет же бесконечно продолжаться война. Provocative uh, moves on the ground by both sides are one of the main reasons uh, for this uh, fighting that we hear now in the background from the factory here. The, the area here has long been a hotspot, it continues to be one. We call upon the sides to do the following things. Довкола заводу вже довший час відбувається. Проводяться воєнні дії. Це є гаряча точка, і ми збираємося зробити наступне. Сіз і мідіт Забезпечити припинення, to to allow, припинення to allow be restored on both sides of the line. Надати доступ для бригад. Uh, uh, Ремонтне бригада для того, для цивільних ремонтних бригад для того, щоб провести ремонт е мереж електроживлення, водопостачання та е теплопостачання. To allow the SMM safe and secure access on both sides of the line? Надати можливість спостерігачам місії мати безпечний доступ до місць по обидві сторони лінії зіткнення. А то стоп провокатив форвард муссон болт сайцов.